Непостижимы алгоритмы YouTube. Вот они иногда берут какое-нибудь старое видео и помещают его в рекомендованные. В результате я получаю множество комментариев к какому-то совершенно забытому своему старому видео, снятому много лет назад. Вот так произошло на прошлой неделе. Видео про Гинго Билоба, которое 5 или 6 лет назад я снимал, вдруг посыпались комментарии с вопросами. Ну вот сегодня я решил снять такое небольшое видео, ответив на некоторые из этих вопросов. Вопрос первый. Можно ли сажать гинго, если рядом будут расти фруктовые деревья? Ну вот смотрите сами. Вот у меня за спиной гинго. Вот это дерево. Его высота, приблизительно где-то я оцениваю метров 15. Оно высокое и оно раскидистое. И вот представьте себе, что рядом будут расти фруктовые деревья. Гинго обладает очень большим потенциалом для роста и в высоту, и в ширину. Довольно быстро он ваши фруктовые деревья перегонит по высоте, и в ширину тоже, и будет отбирать у них свет. Плодовые деревья окажутся в тени этого растения. Соответственно, плодоносить, как и все плодовые в тени, они будут плохо. Вот и решайте, можно ли сажать гинго, если у вас растут фруктовые деревья. Да и вообще, гинго растение большое и предназначено, конечно, не для маленького участка. Вот я у себя посадил гинго, посадил секвойя-дендрон, несколько бархатов амурских посадил, павловний посадил, что еще я посадил? Липа у меня большая растет, потому что у меня 30 соток совершенно пустой территории. Я себе могу это позволить. На маленьком участке делать, наверное, этого не стоит. Второй вопрос. Можно ли выращивать гинго в контейнере, чтобы украсить ним террасу? Можно. Можно любое, в принципе, дерево выращивать в контейнере. И, кстати сказать, из гинго получается великолепнейшие бонсаи. Но вы должны прекрасно понимать, что дерево, обладающее вот такой силой роста, как гинго, выращивать в контейнере – это, в общем-то, искусство, это уметь надо. Так же, как бонсай. Вам не просто придется сдерживать его рост верхушечной части, но и точно так же, как у бонсаев, периодически вынимать из горшка, подрезать корневую систему, пересаживать, менять грунт. Занятие, в общем-то, непростое, потребует от вас определенных навыков, но, тем не менее, очень интересно. Если хотите, попробуйте, займитесь этим. На мой взгляд, это очень интересно. Ну и третий вопрос. Как определить пол растения? Потому что гинго двупола. Есть мужские экземпляры, а есть женские. И вот в комментариях мне одна из зрительниц написала, что ее китаец, я ее слова передаю, ее китаец какой-то научил, как определять это просто. Ну, начнем с того, что специалисты говорят, что пол гинго можно определить только когда оно начнет плодоносить. Соответственно, через 25, через 30 лет оно начнет плодоносить, то есть ждать довольно долго. Есть другой метод. Можно попытаться определить пол по форме кроны. Мужские растения, как правило, имеют более узкую крону, пирамидальную, скажем так, такую. А женские более раскидистые, более округлые такие формы имеют. Вот тот, который растет у меня, который я посадил на своем участке гинго, я думаю, что он мужской. Я предполагаю, что он мужской, потому что у него вертикальные приросты гораздо более активные, гораздо более мощные, чем эти вот ростки, которые идут в сторону. У него действительно такая формируется потихонечку более пирамидальная форма. Вот смотрите, у меня в руках два листика, они немножко разные. Вот этот листик, видите, имеет такую прорезь своеобразную. И вот моя зрительница утверждает, что те листики, которые имеют прорезь, они с мужского растения. А на женском растении только вот такие гладкие, ровные, плавные линии такие, никаких прорезей нет. Так ли это на самом деле? Проблема в том, что нашел я эти оба листика под одним и тем же вот этим деревом. И если поднять голову и посмотреть наверх, мы увидим, там есть и такие листья с прорезью, и вот такие. Это дерево женское. Поэтому однозначно утверждать, что это так, я не берусь. Хотя на самом деле вот таких гладких листьев на нем больше, чем вот таких с прорезью. Повторюсь, это дерево женское. А зачем вообще нам нужно определять пол гинго? В чем смысл-то? Дело в том, что гинго, плодоносящие женские экземпляры, у них вот такие плодики. На самом деле, конечно, это не совсем плодики. Так вот, они окружены такой мясистой мякотью. Упав на землю, эта мякоть начинает разлагаться и выделяет очень неприятный, я бы сказал, отвратительный запах. И не всем это нравится. Поэтому очень часто люди, покупая саженец гинго, сразу хотят знать, какой же у него пол. Будет он иметь вот такие вонючие плоды или все-таки их не будет. Вот я сказал, что у меня, скорее всего, на участке растет мужской гинго, а я бы с удовольствием имел женский гинго.
Почему? Потому что семена, потому что саженцы, потому что быстрое обогащение и спокойная старость. Кстати сказать, гинго удивительное и не совсем обычное растение. Вот оплодотворение вот этих вот зачатков, это не плоды, это еще только зачатки, они уже начинают падать. Так вот, их оплодотворение происходит с помощью сперматозоидов. И большей частью происходит именно на земле. Вот эти зачатки упали, лежат на земле среди мокрой листвы, и там происходит оплодотворение. И они превращаются в полноценные семена. Читайте умные книги. Энциклопедия «Жизнь растений», том 4, страница 312. Ну а я пошел собирать эти самые зачатки. Да, забыл сказать, все полезные ссылки я оставляю в описании. Переходите, смотрите. Прежде чем задавать вопросы, попытайтесь посмотреть видео. Вот теперь точно. Всего доброго.